Всем привет, дорогие друзья! Ну вот я и, как и обещал, говорю, выйду же я когда-нибудь на улицу-то. Вот и сегодня, конечно, ветер такой северный и холодный, но день сегодня праздничный, вербное воскресенье. И вот выехал просто прогуляться чисто по дворику. У меня дети в гостях. Приехали на выходные, на вербное воскресенье, и у Маши было день рождения. И вот они приехали, и, ну, как говорится, Катерина мне помогла выйти на прогулку. Вот я и на прогулке. Очень хорошая погода, небо такое, как нарисованное, синее-синее, солнышко светит. Если бы вот этот не холодный ветер, вообще бы замечательно было. Нашел себе местечко, чтобы ветер не попадал. Вообще, прям наслаждаюсь солнышком. Вербу в этом году далеко не ходили, собрали здесь, прямо же, вот прямо возле, напротив дома, там растут и верба, там и другие кустарники, и прямо возле дороги никуда далеко ездить не надо было. Собрали очень, ну, красивая там веточки вербы много в дом не надо. Там есть поверье, что много не надо, там чуть-чуть, и все, ради праздника, вот так. Маша зажгла свечку, там прочитала молитву и поменяла вот старую вербу на новую. Вот так. Я немножко погуляю на улице, покажу вам, что из себя представляет на данный момент, на вербное воскресенье, наша природа, как тут столько много еще снега, началось активное таяние, там дня 3-4 было очень много, резко все начинало таять, а потом все резко остановилось. Это к лучшему, потому что не будет такого массированной, ну, много воды. А когда резко все тает, и все это можно утонуть даже. Вот. Половодье-то и будет мощнее. Вот так. Праздником мне. Горда он нашой. А вообще на отдел. А уже локтомашин, да? No bur, loktomash kesia. Nasib tuluslah ni jalan mana dapat. Muike, ceri. Вот такой местный жителем поговорили немножко. Ну что, давай-ка я тоже прогуляюсь. Наверное, я не знаю, смогу или нет до дяди Миши съездить, потому что дяди Миши сказали, что-то он болеет, температура, и неохота к нему даже появляться человеку с температурой. Если будет смотреть, привет, дядя Миша. Мируса. Выехал на дорогу, друзья, так. Встретил односельчанина, 100 лет за зиму не видел. Да не уходи, Колюшка. С праздником, Этян, поздравляю. Да, праздник есть. Вот не хочет человек разговаривать, конечно, на камеру. Не хочет никак Алексей разговаривать. С праздником только поздравляю, с вербным воскресеньем. А чего? Люму когда поедешь? Не разговаривает на камеру. Да. С праздником! Сегодня всех, кто идет по дороге, поздравляем с праздником. Вот. Сейчас, друзья, еще попытаюсь съездить, что так и дядя Миша. Уже давно не видел, соскучился, все же соскучился так. Съезжу буквально там немножко, хотя бы с праздником поздравлю и обратно домой.
Ну что, друзья, едем. Вот смотрите, какая. Еще у нас сухонько, потому что небольшие заморозки уже пошли. Была оттепель, потом заморозки. Пропускаем машину. Так-то она меня по правилам пыталась пропустить. Уж слишком большая техника, чтобы не уступать. Сейчас съездим, дядя Миша-то. 100 лет не были в гостях у него. Ну как в гостях, хотел поздороваться. Отлично все. Дорога просто, друзья, просто отличная. Всю эту мою прогулку только портит вот этот прохладный ветер. А дальше все просто прекрасно. Так. Немного покажу вам у всех дрова. Все дрова заготавливает. Вот так выглядят. Еще не сложили многие, потому что ждут, когда вот этот подкладка вот снежная растает, чтобы потом не опрокинулся, поленица не прокинулась. Так, едем дальше. Дядя Миша, я не знаю, где он. Дома, скорее всего, если не спрячется. А дома сидит он возле дома. Вот церковь. Церковь не рабочая, хотя сегодня вербное воскресенье и всеночное бдение было, наверное, но церковь не рабочая. Так, подъезжаем. О, мужики! Сидят вон. А ближе не подойдете? Не хотят подойти. Видишь, спрятались, блин. Выходите на свет. Сегодня праздник. Вино. Пост, вино нельзя пить. Как мне к вам подойти-то поближе? Вон, сидят мужики. Здорово! Ой. Сказали, дядя Миша болеет. Правда? Температура? Уже чем? Но где-то, значит, воспаление идет. Вот, сидят вот мужики. Алексей и дядя Миша. Приехал вот я к ним в гости. И говорит, пока камеру не уберешь, говорит, ближе, говорит, 100 метров не подойдем к тебе. Дядя Миша болеет, как и говорил ранее, говорит, болею, да, температура, говорит, держится уже. А дядя Миша болеть-то нельзя, скоро лед-то уйдет. Рыба там ждет. Ух, ветер такой сильный. Все чистенько уже, дрова убраны. Все дрова поленится уже, да? Все дрова поленится. Прошлогодний горбыль так и не израсходовал. А? Вот так. Хоть, я говорю, это самое, Алексею сказал, что передай, что приеду, но передай, что не говори, что я приеду, а то, говорю, убежит. Да? Ах ты! Ну ничего, хоть немножко там. А то я тоже думаю, что не приходит в гости. Лариса не приехала еще? Один живет, дядя Миша. Скучает, поэтому наверное температура. Сейчас Лариса увидит, так приедет быстро.
Ну, на чистый четверг приедет куличи. Да что да. Ветер холодный. Ты анесете на Букуджит? Вам там не холодно, вот сидят там в укрытии. Мне холодно, на встречу. Ветер какой? Северо-западный или чисто западный? Да. Погода просто отличная, друзья. Вообще отличная, ты что? Потому что, пастясь, Никола, а если бы не остановилось, то воды сколько было? Пока пускай так, а потом, кстати, в июне опять будет холодно, да? Это хотите? Что-то вот нам бормочат они, ничего не слышно. Видите? Улыбаются. Без водки улыбаются. Не, они так скучают, Водки нету, вот они скучают. На самом деле дядя Миша не пьет уже, сколько уже, много не пьет. Алексей, наверное, сколько, Алексей, уже? Года 10 не пьешь? Вот. На самом деле они так-то не пьют. Дядя Миша бывает увлекается по праздникам, но это ерунда еще. Здесь надо пошире мосточки сделать, чтобы я смог заехать. Материал? Привезем. Все чистенько. У дяди Миши все нормально. Живет. Сейчас покажу там. У него цветы очень красивые на подоконнике. Сейчас покажу. Не знаю, там попадет, нет кадр. Вот цветет. Видите? Цветет грань одна. Там где-то вон вторая грань. Красиво смотрится. Через окно даже очень приятно смотреть. Дядя Миша, это он молодец такой. Видите, как цветы. Дом такой маленький, скромненький, но все чистенько, уютненько. Там одна комната, небольшая перегородка, как мне помнится, в подвале. Там подвал тоже высокий, как и, впрочем, у всех наших деревенских. Наши дома подвал высокий, там картошка хранится, все такое. Видите, все, мосточки, все чистенько. И фирменный знак МТСовская тарелка. Вот. Сидят мужики, разговаривают. Я, наверное, поеду обратно домой. Небо очень чистое сегодня, красивое. Ну ладно, друзья, братья, поеду я от вас. Как-нибудь летом все равно поймаю и на час разговора для меня уделите. Да, 1 час, весна придет, 1 час поедет в Луву, деревня такая, по речке, а другой уедет, место такое, Гриштыкула есть. Парасулья это не то, вы там будете только... Ладно, поеду, а то с вами тут замерзнешь. Но вот, друзья, хоть немножко там поздоровался. И то. Там они спрятались за ветер, а я там на ветру, и мне холодно. Сейчас немножко проеду по дворику своему. Я уже дома, во дворе своем. У дяди Вани машина, потому что там, где он живет, там вообще дорога такая страшная, что даже не проехать. Вот снег еще, ну, как бы затормозился снег, не тает. И сухонько все. Умка там нервничает.
ей гулять сейчас нельзя. Пускай, как говорится. А вот здесь, как бы, ну, хоздвор. Хоздвор вроде нормально. Вот здесь к колодцу дорога уже все открытая. Видите, все открытое, можно ехать. Уже ездить тут уже. Ну, снега, как видите, очень много еще на огороде. Вот. Ну, так вот, для моих гулянок уже тропинки еще открытые. Сейчас еще... Ой, еще трясет, друзья. Сейчас еще поснимаю, как выглядит вот здесь, где дрова заготавливаем. Вот здесь лужи уже вот такие большие. Дрова немножко еще осталось, что не смогли занести. Ну, поленицу не влезло, что это будем возле окна складывать, где остались дрова. Вот. Прошлогодние там добавим. Вот так. Грязно, конечно. Ну, что поделаешь. Щебень сейчас очень дорогой, и покупать этот щебень тоже накладненько так. Ну что, друзья, ну, буду заканчивать свою прогулку. Ну, съездил в гости дяде Мише, подышал так свежим воздухом. Ну и еще раз поздравляю всех моих зрителей с вербным воскресеньем. Желаю счастья, мира и добра. А с завтрашнего дня начинается Страстная неделя. Готовьтесь, а в следующее воскресенье будет уже Пасха православная. Готовьтесь, пеките куличи, красьте яйца и готовьтесь праздновать такой хороший праздник, самый главный церковный праздник в православии — это Пасха, очень большой праздник. Вот. Ну и все, буду заканчивать. Всем пока, до новых встреч на нашем канале.